Коротенький тутор, как спрятать при текстуринге в Substance Painter шов. Вот отчетливо виден шов. Например, я вот накинул материал железо. Вот, и у него в настройках особо тут не разбежишься, не потвикаешь, ничего не поменяешь в этом отношении. Вот и что можно сделать, чтобы это замаскировать. Создаем поверх этого слоя, на котором выявлен шов. Вот. И вот в этих местах перетыкиваем каждую позицию и ставим вот здесь pass through. Вот я уже протыкал, то есть height, roughness, metallic, normal, ambient, occlusion. Все надо поставить pass through. Вот, потом переходим выбираем вот этот инструмент clone. Вот, и где-нибудь выбираем место рядом, где шва нету, нажимаем V, держим ее и нажимаем левую кнопочку, чик. Вот. У нас зафиксировался вот этот квадратик. Из этого квадратика этот инструмент будет брать текстуру и переносить ее туда, где я буду рисовать. Вот и что-то в этом роде. Вот так он более-менее скрывается. Этот шов. Вот, все готово. Шва нету.